Когда складские боксы оставляют, их содержимое, пан или пропал, пускают с молотка. 700, 1000, 2000, продано. Сегодня в программе. Видел Марка? Какого цвета у него туфли? Я подготовился, а они нет. Начинаем. Хочу его купить. 1500. Никто не будет протягивать руки к моей собственности. Полная коробка драгоценностей. Посмотрим, что это. Игрок. Это нечто. Молодой. Главное — деньги. Все победителю. Коллекционер. Неизвестно, что тебя ждет. Вперед! Начали! Даррелл. Брэнди и Джеред. Барри. Дэн Лора. Продано. Хватай, не глядя. Как хороша жизнь. Кембер, Что? иди порули. Меня прославило искусство. Работы, которые я вижу, будут стоить около $300 тысяч. 300 тысяч? Невероятно. Вот так-то. Это моя работа. Как тебе, мамуля? Превосходное начало дня. Здорово, что мы здесь. И все остальное великолепно. Хорошие слова. Американская мечта – прокатиться на катере перед аукционом. На катере с блондинкой. К добру это не приведет. Не приведет. Сегодня мы проведем аукцион в Стентоне, Калифорния. В этой части страны много домов и магазинов. Я видел отличные вещи в Стентоне. Будем брать количеством. Наш магазин уже полон. Есть еще комната. Она запасная. Всегда есть место. Если выйти из комнаты, попадешь в еще большую комнату. Открытие магазина — это ответственность. Мы приехали. Это нечто. Мы приехали. Мы открываем новый магазин, и его нужно заполнить. Ничего мы не открываем. Конечно, мы приехали, чтобы наполнить новый магазин. Видел? Марк приехал. Да, интересно, какого цвета у него туфли сегодня? Рабочая площадь. Неважно, я могу продать что угодно. Эти парни думают, что умнее меня. Я бы не продержалась в этом бизнесе 20 лет, если бы меня дурачили. Я умнее их. $5 на то, что ты собирался надеть голубые туфли. Проиграл. Весь в черном. Тебе сегодня не везет. Не везет? Очевидно, ты не слышал о последних новостях. О каких? Мы купили лучший бокс в истории этого бизнеса. Молодцы. В нем было свыше 1500 масляных картин. И мы заработали более 300 тысяч. Затем мы нашли еще картины. Ух ты, невероятно. 300 тысяч. Миллион звучит лучше. Сегодня я постараюсь следовать плану. В последнее время мне это не удавалось. Буду последовательным и терпеливым. Мне обязательно повезет. Что это? Напоминаю правила аукциона. Мы откроем дверь, и у вас будет 5 минут. Внутрь не заходить, коробки не открывать. В игре только наличные. Лот достанется тому, кто даст больше денег. Готовы? Да. Тогда поехали. Новая сумочка? Заработал. Милая, шикарная.